Всем привет, с вами Елена Альтера, и сегодня мы поговорим про такую типологию, как ветер. Я зачитаю характеристики, и если в 90-99% случаев это про вас, то тогда большая вероятность, что вы относитесь к типологии ветра. Итак, если у вас астеническое телосложение, так сказать, костлявое, несмотря на то, что даже если вы полноваты, то косточки все равно торчат. Если вы быстро перерабатываете информацию, если вы любите мягкие, неконтрастные вкусы, если вы тонко чувствуете свое тело на уровне сосудов, если у вас подвижная психика и вы легко впечатляетесь. Ну, это, знаете, вам не надо лезть на гору для того, чтобы представить, насколько она большая. Если вам трудно голодать, если вы очень легко переключаетесь, если вы тяжело переносите резкие перепады температуры, если вы отношения видите как нежные прикосновения, как обычно описывают писатели, они увидели друг друга, они прикоснулись кончиками пальцев, то есть это обычно описывают отношения ветра. Это не те страстные объятия и поцелуя, как свойственно огням. Если типичный спорт не для вас, если вы легко погружаетесь в какие-либо эмоции, познавайте себя, и тогда мир вокруг вас изменится.